Сегодня, спустя 30 лет, мы помним о событиях тех дней. В эти дни по всей республике проходят встречи, концерты, презентации книг, показы фильмов, посвященных тем событиям, когда на нашу землю пришла беда, когда был нарушен ритм мирной жизни, когда люди в одночасье перестали строить планы даже на завтрашний день. Потому что существование этого завтрашнего дня было под большим вопросом, и возможно было только выжить каждую минуту, каждый день и каждую ночь. Прислушиваясь к звукам выстрелов, ожидая сводки боевых действий, молясь за родных, ушедших в ополчение, не зная, что будет завтра, надеясь, конечно, на лучшее. Это было в Бендерах. Он упал на асфальт, он глядел прямо в небо, а вокруг бился в стены смертный пушечный гром. Это быль или небыль, это быль или небыль. Это было в Бендерах, в 92-м. Это было в июне, жарким солнечным летом, душу рвет, а лазань, автоматы стучат. О бендерской войне тихо пишут поэты, а властители мира напряженно молчат. Годы быстро летят, и белеют седины на висках матерей, потерявших детей. В их глазах до сих пор не исчезли картины той войны, искалечившей души людей. Он лежал на асфальте у старого сквера, он и мертвый искал в небе чью-то звезду. Это было в Бендерах, это было в Бендерах, в 92-м, самом страшном году. 30 лет, вас на этой планете нет, и остались лишь имена, там, где памятная стена. 30 раз ложились снега, 30 раз поднималась трава, боль уже притупилась слегка, и уже поистерлись слова. Время лечит, но память жива. Каждый год наступает час, поименно скорбим о вас. Эх, какие же парни легли в ненасытную прорву земли. Только не зря, не зря, над Днестром полыхает заря, и подрастает без вас сыновья, и цветет по весне земля. Та, что пухом вам навсегда, ей отныне и присно, да. Была война, война без правил, без перерыва на обед. Была война, и миром правил, в руках убийцы пистолет. Была война, почти вслепую, не разберешь, где друг, где враг. Но кто мог выдумать такую? Развеяв мысль о мире в прах. Была война, война на нервах, был беспощаден каждый миг, был каждый бой для многих первым, последний ставший для иных. Была война, война без правил. Когда и разум дефицит, но на колени не поставил Бендеры зверский геноцид. Была война такой нелепой, какой еще никто не знал. Из пепла взорванного лета стал БМП на пьедестал.